Приветствую вас, друзья. Не знаю, не помню, я знакомил вас с машиной или нет. Ее зовут Каркуша. Она молодец. Она постоянно дает знать, когда ломается что-то, то есть заранее. Вот, например, сейчас подшипник правый начал гудеть при повороте вправо. Ну вот доехать. Я думаю, что до Молдовы и обратно еще можно доехать, но она уже дает понять, что вот подшипник гудит. Ну а после этого началось так, с подшипником я заметил где-то в районе 8 марта. После 8 марта. А вот неделю назад стучок появился. Давайте послушаем его вместе. Не знаю, будет слышно вам, нет? Вот на холостых оборотов его нету, а где-то на 1700, а нет, даже вот 1300, 1500. Вот, да, почти 2000 оборотов, вот слышно сильно. Ну и что это стучит? Как оказалось, это шкив коленвала. Шкив ременного. Шкив ремня генератора. Ременного. Шкив ремня генератора, который стоит на коленвале. Не знаю, сниму я видео или нет про замену. Так, сниму я видео или нет про замену, этого не знаю, но менять его там особой сложности нету. Снял ремень, снял этот шкив, снял сальник, поставил новый сальник, новый шкив и все. Вся процедура. Хороший шкив стоит, наверное, долларов 100. Дорогая запчасть. Вот где-то так. Ну, в принципе, вот это все. Вот, я тут прилагаю почти, ну, очень маленькое усилие. Устроен он как? Грубо говоря, если очень грубо, внешнее кольцо, по которому бежит ремень, и внутренняя втулка, скажем так, назовем ее так, хотя это неправильно, ну, чтобы понять как-то. И между ними завулканизирована резина, в которой, если я не ошибаюсь, даже есть посередине где-то там масло как бы для смягчения. Ну, вот эта резина дает трещину, масло вытекает, и после этого она просто рвется еще быстрее. Факт того, что если она начинает рваться, уже рвется конкретно. И вот стучит, он, значит, задевает где-то за картер или за еще что-то, за выступающий болтик какой-то или еще что-то. Потому что вот, как мы видим из этого видео, очень легко ходит. А вот при работе как. Хотя при работе это не показатель. Скорее всего, что и новое может чуть-чуть гулять. Ну что ж, на этом мне придется закончить это видео. Ставим лайки, ставим дизлайки, комментируем. И любим свои машины. Всем удачи на дорогах.